Чи програми вектор економіки Промислове виробництва України вже багато років не можуть уникнути падіння виробництва. Машина галузь можливо, більш за всіх втратила за цей час. Проблема полягає ще у тому, що машинобудівні підприємства. Щільно пов'язані з суміжними виробництвами, які теж втрачають обсяги виробництва через нестабільність економіки в Україні. Наприклад, Дружківський метизний завод 70% продукції відправляє на експорт. Всі варгоностроїтельні заводи України вони зараз стоять. Це і Це Карюковський, і Стахановський, всі інші. всі стрілочні заводи стоять зараз, практично не працюють. Азовмаш. Не работает практически. Перешел вообще на четырехдневную неделю рабочую в целях сохранения производственных мощностей. Очень сильно затронут, потому что, скажем так, отгрузки нашего завода это лакмусовая бумажка состояния машиностроения всей Украины. То есть, когда у нас уменьшается отгрузка на внутренний рынок, это свидетельствует о том, что в машиностроении наблюдаются какие-то проблемы. И в данный момент в условиях мирового кризиса вообще, да, кризиса политической власти в Украине, соответственно, очень тяжело по внутреннему рынку мы чувствуем это сильно. Вот. Но ну, несмотря на это завод, несмотря на это завод работает. Мы надеемся, что обстановка в стране стабилизируется. Замовления на внутреннем рынке начали падать с второй половины 2012 года. До проведення Евро-2012 мы где-то ощущали какой-то прирост потребностей, да? рост спроса, но после окончания Евро-чемпионата, после окончания всех подарительных мероприятий, значит, спрос, конечно, очень резко пал. И мы это констатируем И ежедневно, как бы мы видим падение падение спроса. Навіть якщо проект подібний Євро 2012 знову з'явиться в Україні, то це все одно не зможе забезпечити замовленнями потужності заводу на 100%. відсотків. рынок ринок всегда был остается нашим приоритетом. Разумеется, мы заинтересованы работать с внутренним рынком. Мы способны в полной мере удовлетворить все потребности клиентов и даже более того, но, к сожалению, емкость внутреннего рынка на сегодняшний день такова, и уже не первый год, да, что при стопроцентном удовлетворении рынка, по нашим оценкам, это даст ну, в лучшем случае 30-40% загрузку наших мощностей. Мы и то это скажем. Очень грубая оценка, почему? Потому что ну, где-то это будет 15-20%, где-то может быть до 50%. Залізниця завжди була найбільшим замовником метизів. Сьогодні на українській залізниці також тривають масштабні модернізації, і дружківці розробили новий вид клем, що вже більше року проходить випробування на одній з дільниць Придніпровської залізниці. Ми ну, от практично займалися конструюванням саласуванням нормативної документації, конструюванням оборудовання для відговлення цієї клеми. То есть на сегодняшний день мы прошли полностью все лабораторные обслед... исследования. И сегодня у нас на километре пути на Приднепровской железной дороге уже э, полгода они лежат в пути. На напряженной колье, то есть э, выхода со строя не было на сегодняшний день. Э, технические условия, полностью уже доработаны. И, соответственно, мы разрабатываем сейчас к этой уже клеме, та, которая действительно себя очень хорошо зарекомендовала. Мы на сегодняшний сегодня уже разрабатываем даже новый вид скрепления пути. То есть на сегодняшний день то, которое на угрозлознице применяется скрепление, его вес на, для верхнего строения пути, вес 8,9 и килограмм, наше то, которое мы предлагаем, оно будет 5,8 и килограмм. То есть, соответственно, там было 18. Единиць, в этом Здесь будет всего лишь 12. Необхідність оновлення залізничного полотна ще й у тому, що зараз воно не дозволяє сучасним потягам досягати максимальної швидкості. Також нові крепі дозволять значно скоротити витрати на обслуговування. На сьогоднішній день приміняється це жорстке скріплення, яке требує обов'язкового осенью и летом обслуживание. То есть постоянно оно должно, постоянно клемная гайка должна подтягиваться, то есть все пути, представьте себе, должны люди проходить, подкручивать, подкручивать, обслуживать. Это не за счет упругости, за счет упругости клеммы, за счет ее конструкции, она не требует такого обслуживания. То есть ее поставили, І вона стоїть. вона на вона несет нагрузку на держит рельсу, держить рельсу і її к шпалі. Перспективність цього проєкту переоцінити важка. В Україні необхідно замінити більше 20 тисяч кілометрів залізничного полотна, а це обсяг замовлень більше ніж на 10 років. Якщо подібні розробки поза конкуренцією, принаймні у нас, то за іншою номенклатурою доводиться конкурувати як в Україні, так і за кордоном з імпортом. На сегодняшний день э, существует очень жесткая ценовая конкуренция. Э, э, наш завод не является, далеко не является монополистом в, любой из, э, в любом из сегментов, э, в которых мы присутствуем. Фактически на сегодняшний день э, у потребителя есть варианты. Да? То есть, э, причем это потребитель как украинский, так и потребитель на наших внешних рынках сбыта. Они могут выбирать среди... Дружковского метизного завода, среди ряда поставщиков украинских, которые являются нашими конкурентами, среди ряда производителей Российской Федерации, среди белорусских производителей, а также среди европейских, китайских поставщиков. То есть фактически мы находимся практически в условиях чистой конкуренции, где нетарифное регулирование практически отсутствует, если мы говорим о внутреннем рынке, и практически то же самое на сегодня есть на рынке европейском. Поэтому ценовая политика соответствующим она соответственно диктуется внешней средой и соответственно у нас есть необходимость подстраиваться под эту внешнюю среду у нас нет вариантов нет возможности как-то выпадать как только мы выпадаем из рынка сразу же рынок как говорится нас на, на, реагирует на наше несоответствие ценовой политики соответствующим изменением объемов. За последние три года на заводе была проведена масштабная модернизация. На сегодняшний день у нас стоит оборудование. Это вообще новая линейка, то есть это современная линейка. Болтаковочные 5 и 6 позиционные, которые позволяют делать необыкновенный болт, который мы привыкли в Советском Союзе. А это позволяет делать по европейским стандартам и внутренний шестиранник, и флянцевый болт. То есть сложные конфигурации изделий. Производительность на них. Э, то оборудование, которое у нас старое было, ну, допустим, болт 6. 70 ударов в минуту, на сегодняшний день мы бьем 240. Вы сами можете посчитать его производительность. И качество, конечно, не сравнить то, что мы сегодня получаем. Это современное новое оборудование, которое позволит, я думаю, в ближайшем десятилетии минимум получать качественную, хорошую продукцию, та, которая востребована. І набивши пространці постсовєцького на, на, постсовєцько, на постсовєцькому пространстві, а також і в Європі. Переобладнання виробництва дозволило дружківцям вийти у лідери за якістю продукції. На всьому постсовєтському пространстві є три, крім України, три крупних підприємства. Це Магнітогорський метізний завод. Северсталь Метис, это Орловский метизный завод и Реческий метизный завод, так как Беларусь сейчас, сейчас вошла, вошла в таможенный союз. Но ни одно из этих предприятий не обновило свой парк оборудования полностью, как сделали это мы. То есть им, в принципе, на Европу сейчас в том объеме, в том качестве будет тяжело конкурировать с нами на сегодняшний день вот те серьезные инвестиционные мероприятия, которые были проведены по модернизации производства, они позволяют в первую очередь выпускать такую продукцию, которая соответствует всем мировым европейским стандартам, причем наивысшего качества. Соответственно, наша продукция, она ничем не уступает аналогично изготавливаемой в Западной Европе, в Германии, в Польше, там, где метизная крепежная отрасль достаточно серьезно развита. Фактически наша продукция на сегодняшний день экспортируется в Германию, в Голландию, это если мы говорим о Западной Европе, Литва, Латвия, это Прибалтика. Традиционный рынок сбыта, который достаточно давно у нас есть, и мы поддерживаем с ним отношения, это Польска, Польша, польский экспорт, это если мы говорим о западном направлении. Но фактически основные объемы на сегодняшний день – это традиционно Российская Федерация, это Таможенный Союз. В первую очередь это Российская Федерация, в меньшей степени это Казахстан и Беларусь. Хотя конкурентная борьба на европейском рынке стає все жестче, у украинцев есть определенные переваги. Европа готова принимать нашу продукцию, но мы должны давать конкурентные цены, первое, и качество. Там очень много присутствует продукции, выпущенных в разных странах Юго-Восточной Азии. Вот. Как всегда, Китай у нас впереди планеты всей. Вот. Но возможно конкурировать с Китаем тяжело, потому что цены у них соответственные. Но географическое расположение Украины позволяет надеяться на то, что мы сможем. Зайнять достойне місце серед виробників, нагружаючих свою продукцію на територію Європейського Союзу. Одним з найбільших стратегічних партнерів сьогодні залишається Російська Федерація. Але працювати стає все складніше з кожним роком. Південна сусідка захищає власних товаровиробників і методи стають все жорсткішими. З Точки зріння. рентабельности продаж, с точки зрения экономической эффективности реализации. На сегодняшний момент немножечко для нас Российская Федерация более экономически выгодна, да? но с каждым днем, к сожалению, усугубляются проблемы, связанные все-таки с так называемыми заградительными мерами наличием специальных защитных пошлин. Мы достаточно длительное время работали в условиях антидемпинговых пошлин Российской Федерации, и это вызывает у наших потребителей определенную обеспокоенность, связанную с тем, что нет уверенности в том, что подобные мероприятия не будут являться ограничителем реализации в завтрашнем дне. То есть они не уверены в том, что через месяц, два, три, через полгода они смогут в лице нашего завода иметь надежного партнера, надежного поставщика. И, соответственно, поэтому с опаской выстраивать стратегические отношения, с опаской смотрит на нас. И мы это, к сожалению, ощущаем в ежедневных переговорах, в ежедневных получения заказов. И это то, что касается вот как бы специфики взаимоотношений с российскими партнерами нашими. Але для рентабельної роботи підприємства грамотної маркетингової політики та нового обладнання недостатньо. Потрібні кваліфіковані кадри, які зможуть ефективно працювати на сучасному обладнанні. Здесь не можна настраювати і перезводить продукцію з учетом кувалди, ломіка. Здесь не здесь в основному настройка. все це йде автоматически. Це машина. Машина говорить, що треба зробити і як треба зробити. Проблема подбора квалифицированных кадров для украинских промышленных предприятий на сегодня одна из найголовніших. Подготовить высококлассного оператора, который будет обслуживать эти линии, очень тяжело. В Украине нигде не готовят специалистов нашего уровня для работы на нашем оборудовании. Ну, к сожалению, так сложилось, что система образования для производственных предприятий Система підготку підготовки кадрів осталася ще на том постсоєтському рімені. Совєському постсовському перестроїчні. Поэтому у нас на предприятии создана своя служба, яка займається підготовкою. Тобто, для себя ми сами. Для цього було відкрито спеціальний центр та розроблена програма навчання. Для нового оборудования мы создавали специальный приказ по заводу. Мы людей обучали порядка четырех месяцев. Мы в субботы и воскресенье выводили. То есть мы брали те людей, которые ездили в Тайвань. Они учились там на этом оборудовании. Они здесь проводили, ну можно сказать, мастер-класс. То есть с самого азов с настройки оборудования.